Так, всем привет. И снова у нас UPS для роутера. Это был UPS DC 1036P. Ну, как был, он и есть. Значит, по какой причине он ко мне попал? Ну, во-первых, сдулись вот эти два конденсатора. Потом сдохла микрушка, вернее, преобразователь питания. Вот этот вот. Вот. Потом сдохли пару транзисторов. Маленьких таких, трехножечных. Так. Вот такого плана. Вот. И в итоге еще сдохла микросхема. Микросхема, вот там она. Вот эта вот микросхема. Хочу вам показать, как там под проводком не видать. Сейчас, секундочку. Вот она. Вот эта микросхемка. Вот это. Которая отвечает за заряд, разряд аккумулятора. Вот. Так что вот такие вот бывают проблемы у этих UPS-ов. Да? Лучше всего сразу, если вы его купили, поменять все эти электролиты на более мощные по вольтажу. Можно и по емкости больше поставить. И желательно еще поставить небольшенький вентилятор, потому что вот этот силовой транзистор довольно-таки греется сильно. Вот, поэтому оно тут все нагревается и, естественно, со временем выходит из строя конденсаторы от перегрева. Вот, и после того, как конденсаторы вышли из строя, могут быть возникнуть такие проблемы, как выход из строя преобразователя, пару транзисторов, и микросхема сдохла, прогорела, контроллер, так скажем, заряда вот, самих аккумуляторов. Ну, естественно, после замены всех этих элементов аппарат благополучно начал работать. Вот. Включается, зажигается. Я уже зарядил. Батареи были разряжены на 3,5 вольта. Поставил он пару часов. И, пару, где-то часа 2,5-3, наверное. И после этого он начал работать. Так что берите до уваги, когда покупаете себе такие аппараты. Все, всем пока.